Эта технология может поддерживать прохладу в вашем доме без кондиционера. Да, это умная экологичная система зеленой крыши. Сначала на крышу укладывается водонепроницаемый слой, затем сверху устанавливаются ячейки для удержания воды, которые накапливают влагу. После этого поверх насыпается почва и высаживается трава. Затем эти ячейки постепенно подают воду растениям, благодаря чему трава остается зеленой практически постоянно. Так что это не просто крыша, это настоящий мини-сад. Она помогает сохранять прохладу в доме, а когда трава разрастается, ее можно использовать даже в качестве корма для животных.